это очень значимый праздник для всего нашего народа. Русский язык, как язык, наверное, любой страны, любой нации, это великое ее достояние. Говоря на своем родном языке, мы говорим, что мы есть. Мы как народ, мы как страна. Мы искренне поздравляем всех с праздником. Ну а, конечно, в день рождения Александра Сергеевича Пушкина депутатам захотелось прочитать его стихотворение. Мы выбрали для себя стихотворение «Осень». Мы ориентировались на красоту этого произведения. И я думаю, те строки «Унылая пора», «Очей», «Очарование», оно известно практически всем. Мы хотели сказать, что это лишь часть очень большого и красивого стихотворения. Александр Сергеевич Пушкин, «Осень». Октябрь уж наступил, уж роща отряхает последние листы с ноги своих ветвей. Дохнул осенний хлад, дорога промерзает. Журча еще бежит за мельницу ручей, но пруд уже застыл. Сосед мой поспешает в отъезжие поля с охотой своей и страждет озими от бешеной забавы. И будет лаять собак уснувшие дубравы. Теперь моя пора. Я не люблю весны. Скучна мне оттепель, вонь, грязь. Весной я болен. Кровь бродит, чувства ум тоскою стеснены. Суровую зимой я более доволен. Люблю ее снега. В присутствии луны, как легкий бег саней, с подругой быстр, волен. Когда под соболем согрета и свежа, она вам руку жмет, пылая и дрожа. Как весело, обув железом острым ноги, скользить по зеркалу стоячих ровных рек, а зимних праздников блестящие тревоги. Но надо знать и честь, полгода снег да снег. Ведь это, наконец, и жителю берлоги медведю надоест. Нельзя же целый век кататься нам в санях с армидами младыми или киснуть у печей за стеклами двойными. Ох, лето красное, любил бы я тебя, когда б не зной, да пыль, да комары, да мухи. Ты все душевные способности губя, нас мучишь, как поля, мы страждем от засухи. Лишь как бы напоить да освежить себя, иной нас мысли нет, и жаль зимы старухи. И проводив ее блинами и вином, поминки ей творим мороженым и льдом. Дни поздней осени бронят обыкновенно, но мне она мила, читатель дорогой. Красою тихую, блистающей смиренно, так нелюбимое дитя в семье родной к себе меня влечет. Сказать вам откровенно, из годовых времен я рад лишь ей одной. В ней много доброго. Любовник нечиславный, я нечто в ней нашел, мечтою своенравной. Как это объяснить? Мне нравится она, как, вероятно, вам чахоточная дева порою нравится. На смерть осуждена, бедняжка клонится, без ропота, без гнева. Улыбка на устах увянувших видна, могильной пропасти она не слышит зева. Играет на лице еще багровый цвет. Она жива еще сегодня, завтра нет. Унылая пора, очей очарование, приятна мне твоя прощальная краса. Люблю я пышные природы увиданья, в багрец и золото одетые леса, в их сенях ветра шум и свежее дыхание, и мглой волнистую покрыты небеса, и редкий солнце луч, и первые морозы, и отдаленные седой зимы угрозы. И с каждой осенью я расцветаю вновь. Здоровью моему полезен русский холод. К привычкам бытия вновь чувствую любовь. Чередой слетает сон, чередой находит голод. Легко и радостно играет сердце кровь. Желания кипят, я снова счастлив, молод. Я снова жизни полон. Такой мой организм. Извольте мне простить ненужный прозаизм. Ведут ко мне коня в раздолье открытом. Махая гривою, он всадника несет. И звонко под его блистающим копытом звенит промерзлый дол и трескается лед. Но гаснет краткий день,
и в камельке забытом огонь опять горит, то яркий свет льет, то тлеет медленно, а я пред ним читаю, иль думы долгие в душе моей питаю.